잠시만요. 화면 공유하고 있어. А сейчас поделюсь с вами экраном. 네, 혹시 여기 계신 분들 중에 콜라겐 애터미 거 아니더라도 드셔보신 분 계신가요? Присутствуют ли здесь люди, которые пьют коллаген, не обязательно от Атоми? 콜라겐은 우리 몸속의 핵심 성분이에요. Коллаген– это ключевой ингредиент в нашем организме. 우리 피부, 그리고 뼈, 인대, 심, 혈관을 구성하는 요소 중에 하나이기도 합니다. Это один из элементов, из которого состоит кожа, кости, наши связки, сердце и сосуды. 우리 혈관은 이렇게 생겼는데요. Наш сосуд выглядит таким образом. 이 중에서 콜라겐이라고 표시되어 있는 요 부분은 혈관 벽에 탄성하고 강도를 유지시켜주는 역할을 해요. И вы видите красным, то, что помечено, это коллаген. Он выполняет роль в поддержании эластичности и прочности сосудов. 그 다리에 쥐 자주 나고 하시는 분들 피가 잘 안 통해서 종아리나 이런 부분에 혈관이 이렇게 튀어나와 보이고 하는 분들 계시죠? 하지정맥을 갖고 계신 분들. 이런 것도 콜라겐 문제로 생기기도 합니다. Если у вас очень часто немеют ноги, или также есть варикоз, виднеются вены, то это также от нехватки коллагена. 그러면 우리 몸속에 있는 콜라겐이 빠져나가지 않고 유지될 수 있게 지켜야 되는데 그 방법에는 뭐가 있을까요? И тогда, получается, нам нужно ухаживать за нашим организмом, чтобы коллаген не уменьшался, не уходил из нашего организма, но поддерживать состояние коллагена и как это можно сделать. 우리가 우리 몸속의 콜라겐을 지키는 가장 좋은 방법은 늙지 않는 거예요. Самый лучший способ это, чтобы коллаген не уходил из нашего организма, это не стареть. 근데 이건 불가능하죠. 우리는 모두가 다 늙어가고 있기 때문에 콜라겐은 누구나 다 점점 빠지고 있는 거예요. Но это же невозможно. Мы все стареем, и коллаген уменьшается постепенно в нашем организме. 나이에 따른 콜라겐 생성 및 분해, 그리고 생성량이 어떻게 변화되는지 나타낸 표예요. На экране вы можете увидеть, как изменяется выработка и распад коллагена. 이 노란색 선이 콜라겐이 생성되는 걸 뜻하고요. 이 빨간색이 콜라겐이 분해되는 걸 뜻해요. Желтая линия обозначает производство коллагена, а красная– его распад, то есть расщепление коллагена. 우리 이 핑크색은 내 몸속 총 콜라겐 양을 뜻하거든요. Розовая линия показывает общее количество коллагена в моем организме. 우리가 30대가 되면은 콜라겐이 생성되는 것보다 우리 몸속에 있는 총 콜라겐이 더 낮아지기 시작해요. Когда нам наступает 30 лет, а, количество коллагена в организме намного меньше, чем его производство. 이 표에 따르면 그러면 우리가 30세가 되기 전부터 콜라겐 관리를 해 줘야 좋다는 거죠. И таким образом мы можем видеть, что мы должны уже следить за уровнем коллагена, ухаживать за своим организмом уже до 30 лет. 그리고 40대부터는 콜라겐이 생성되는 양보다 분해되는 양이 더 많아집니다. И 40 лет уже количество расщепленного коллагена увеличивается и превышает количество производства коллагена. 그래서 40대 이상이신 분들은 콜라겐을 필수적으로 챙기려고 노력을 하셔야 되는 거예요. То есть людям уже после 40 лет обязательно нужно дополнительно принимать коллаген. 왜냐하면 콜라겐이 부족하면 피부에도 문제가 생기고 뼈나 인대에도 문제가 생기고 혈관에도 문제가 생길 수 있거든요. Потому что если коллагена будет не хватать в нашем организме, то от этого будет страдать кожа, кости, связки, сердце, сосуды. 그럼 이 콜라겐이라는 걸 구글에 검색을 해보면 정말 수많은 제품들이 나와요. 그러면 이 중에서 우리는 어떤 걸 골라야 될까요? И здесь, если даже в Google мы наберем коллаген,
то нам выйдет очень большой выбор. И что мы должны выбирать из такого большого количества? 콜라겐을 고르실 때 가장 중요한 세 가지는 분자량 크기가 얼마나 되는지, 그리고 함량이 얼만큼 들어있는지, 그리고 안전한지를 보셔야 돼요. И три самых важных компонента, которые мы должны учитывать при выборе коллагена, это размер молекулы, содержание молекулы и безопасность. 첫 번째, 크기에 대한 부분부터 볼게요. 콜라겐 분자량을, 그 크기를 달톤이라고 불러요, 단위가. Первое, размер. Размер этой молекулы коллагена измеряется э, в дальтон. 콜라겐 분자 크기가 500달톤 이하면 발라서도 흡수가 되고요. 2000달톤 이하면 먹어서 흡수가 되는 정도예요. И если уровень дальтон составляет 500 миллилитров и меньше, то мы его наносим на кожу. Если превышает 2000, то принимаем внутрь. 그리고 콜라겐이 1000달톤 이하면 피부 보습과 탄력에도 도움을 줄 수가 있고 2000달톤 이하면 혈관에 도움을 줄 수가 있는 정도입니다. И если у нас количество 1000 дальтон и меньше, то такое количество способствует улучшению состояния кожи. Если 2000 и меньше, то поддерживает сосуды. 그런데 우리 애터미에서 판매하고 있는 애터미 이너 콜라겐은 512달톤이에요. 엄청 분자 크기가 작죠. Объектив. 512. Но какой размер молекулы коллагена атоме? Это 512 дальтон, то есть молекула очень маленькая. 요 자료에 따르면은 피부 보습과 탄력에도 도움을 주고 혈관에도 도움을 받을 수 있는 정말 작은 크기의 흡수가 잘 되는 콜라겐인 거예요. И если сравнить по данной таблице, то мы можем понимать, что такое количество 512 дальтон будет способствовать улучшению кожи и также поддерживать сосуды, потому что она такая маленькая. 만약 다른 걸 드셔보셨던 다른 회사의 콜라겐이나 아니면 지금 드시고 계신 콜라겐에 분자 크기가 달톤이 표시가 되어 있지 않다면은 크기가 너무 커서 굳이 표기하지 않았을 가능성이 커요. И если, например, у вас есть сейчас коллаген, который вы принимаете какой-либо другой компании, бренда, то посмотрите, указано ли на нем размер молекулы, сколько дальтон. И если, например, размер молекулы не указан, то, возможно, он настолько большой, что они его просто не указали. 네. 두 번째로는 함량을 보셔야 되는데요. Следующее, что мы должны учитывать, это содержание. 내가 콜라겐을 먹고 피부 보습, 탄력에 도움을 받고 싶다면 하루에 2.5에서 5g 정도는 드셔주셔야 되고요. Если я хочу ухаживать за своей кожей, чтобы она была эластичная, увлажненная, тогда в день нужно принимать 2,5-5 граммов. 골 밀도에 도움을 받고 싶다 하시면 5g, Если плотность костей, то тогда 5 граммов. 혈관에 도움을 받고 싶다 하시면 2.5g에서 5g 정도를 드시면 좋고요. Если хочу ухаживать за своими сосудами, то 2,5-5 граммов. 다이어트에도 도움을 줄 수가 있는데 그러기 위해서는 15g 정도로 충분히 드시면 됩니다. Также количество коллагена может способствовать диете, и тогда нужно принимать 15 грамм в день. 예. 콜라겐은 하루에 그 식약처에서 정한 기준으로 하루에 3000mg, 그러니까 3g 이상을 3g 정도가 일일 최대 섭취량이다 이렇게 고시를 하고 있어요. И также Министерство по безопасности продуктов рекомендует принимать 3 3000 миллиграмм, то есть 3 грамм в день.
коллагена. 우리 이너 콜라겐은 한 병을 먹으면 3g 이상을 섭취할 수 있게 되는 거라 한 병만 드셔도 피부 보습, 탄력, 그리고 혈관에 도움을 받으실 수가 있고 골밀도나 다이어트에도 도움을 받고 싶다 하시면 조금 더 드시면 됩니다. В нашей одной баночке коллагена содержится 3 грамма, и чуть-чуть больше. Поэтому, если принимать в день одну бутылочку, то это будет способствовать улучшению, увлажнению эластичности кожи и также здоровью сосудов. Но если вы хотите ухаживать за костями и также, чтобы это способствовало диете, то нужно чуть-чуть больше выпивать. 실제로 임상 결과 자료로요. 콜라겐을 6주 동안 섭취했을 때 섭취하지 않은 사람보다 피부 수분이 훨씬 더 증가한 거를 확인했고요. И также результаты клинических исследований показали, что в течение 6 недель у людей, которые принимали коллаген и которых не принимали, разница тоже была значительной. 또 여성분들은 폐경 후에는 골 밀도가 굉장히 떨어져요. 그래서 뼈가 물러지고 안 좋아지기도 하는데 하루 5g씩 콜라겐을 4년 동안 섭취하게끔 해서 추적한 결과 콜라겐 섭취가 폐경 후 여성의 골밀도 유지에 아주 좋은 영향을 끼친다라는 자료도 있습니다. И также есть материалы, которые показывают, что у женщин после климакса очень А, часто бывает проблема с костями, то есть часто какие-то переломы или еще что-то. И поэтому сравнили две группы, которые принимала и которые не принимала коллаген в течение 4 лет. И у группы, которая принимала коллаген ежедневно по 5 грамм, также результаты были значительно лучше. 네, 그리고 또 혈관에 관해서는요, 혈관 속에 찌꺼기가 끼는 죽상동맥경화증이라는 이 위험을 감소시켜준다고 나와 있어요. 고지혈증에도 좋고요. И также а, прием коллагена эффективен для улучшения здоровья сосудов и снижает риск атеросклероза. 그리고 다이어트에 관해서는요, 50세 이상 성인 대상으로 하루에 15g의 콜라겐을 12주간 섭취하게 한 거예요. 그랬더니 체중 증가나 복부 비만 증가를 억제하는 데 도움을 줬다는 결과도 있습니다. И также есть материалы, которые показывают, что взрослые старше 50 лет принимали коллаген по 15 грамм в день в течение 12 недель, и он показал хорошие результаты в предотвращении увеличения веса или абдоминального ожирения. 그리고 콜라겐을 고르는 기준 마지막 안전성을 확인을 하셔야 되는데요. 어 외국에서는 어떻게 표기가 되는지 모르겠지만 한국에서는 건강기능식품인지 이게 건강기능식품이 아닌 일반 식품인지 이렇게 표기가 따로 되어 있어요. 근데 그냥 일반 식품으로 표기가 된 거는 임상 실험 결과도 없고 이게 실제로 나한테 도움을 주는지 알 수 없는 제품인 거예요. 그래서 건강기능식품 인증이 되어 있는지 확인하고 드시는 게 안전합니다. И также безопасность продуктов. Я не уверена, как это в других странах, но в Корее всегда указывается, если продукт получил подтверждение биологически активной добавки, то так и указывается, что продукт является БАДом, и если не получил, то указывается, что он просто относится к общему питанию, к общим добавкам. И если продукт не получил такой сертификат, подтверждение, что является БАДом, это означает, что он не прошел клинических испытаний, и я не могу быть уверена, что он действительно эффективен. 그리고 콜라겐은 이렇게 드셔야 하는데요. 공복에 드셔야 하고요. 비타민하고 함께 드셔야 하고 꾸준히 드셔야 합니다. И как нужно принимать коллаген? Принимать натощак с витаминами и постоянно. 여기서 꾸준히는 최소 8주에서 12주는 드셔야 그때 효과가 나타난다고 느끼실 수 있어요. И что это значит постоянно? Это значит хотя бы от 8 до 12 недель после потребления мы сможем увидеть результат, эффект.
콜라겐이 사실 우리가 멀티비타민이나 오메가3 정도로 필수 영양소라고 느끼기는 어렵고 가격대가 조금 있기 때문에 평생 매일매일 먹어야지 생각하긴 어려울 수 있어요. И так как коллаген может нам не казаться каким-то обязательным витамином, как, например, мультивитамины и так далее, и так как тоже он не такой дешевый, то мы можем думать, что вот нам не обязательно его пить постоянно, каждый день. 제가 뒤에서 어떤 분들이 콜라겐하고 어떤 걸 같이 드시면 좋은지도 안내를 해 드릴 텐데요. 아까 얘기했던 뼈나 피부, 혈관 이런 데에 내가 뭔가 문제를 좀 개선하고 싶다 하실 때에는 한 8 주나 12주 이렇게 꾸준히 한번 드셔 보시는 걸 추천드립니다. Я далее расскажу, каким людям важно принимать коллаген, и как раз если у вас есть проблемы с кожей, сосудами, а, с костями, то обязательно попробуйте принимать коллаген от 8 до 12 недель. 그리고 콜라겐하고 비타민을 같이 꼭 드시라고 하는 이유는요. 콜라겐과 비타민을 같이 먹었을 때 콜라겐 합성이 더 잘 되고 몸에 더 오래 남아 있게 해 주는 데 도움을 줍니다. И почему нужно пить коллаген вместе с витаминами? Потому что если мы будем принимать коллаген с витаминами, то он будет дольше задерживаться в нашем организме и лучше усваиваться. 그리고 우리 몸에서는 항상 콜라겐 분해가 이루어지는데 그 분해를 좀 느리게 해줄 수가 있어요. И также коллаген, он постоянно расщепляется в нашем организме, и если мы будем принимать коллаген с витаминами, то этот процесс будет происходить медленнее. 네. 그래서 콜라겐을 드실 때는 비타민하고 꼭 같이 드시는 걸 추천드립니다. Поэтому я настоятельно рекомендую принимать коллаген вместе с витаминами. 제가 다음으로는 콜라겐을 어떻게 전달하면 좋은지, 소비자들에게 어떻게 다가가면 좋은지를 같이 안내를 해 드릴 거예요. И также я вам расскажу, как можно рассказывать о коллагене потребителям или другим людям. 우리가 애터미 지금 아마 거의 사업하시는 분들이 더 많이 들어오셨을 것 같아요. 내가 애터미 사업을 하면서 사람들에게 애터미를 알리다 보면은 피부가 안 좋으신 분들 아니면 피부 개선을 원하시는 분들에게 앱솔루트나 더페인, 이브닝 케어 요런 것들을 전달하잖아요. Например, если вы являетесь дистрибьютором, бизнес-партнером компании Atomi, то если человек приходит и хочет улучшить состояние кожи, мы предлагаем, рассказываем, рекомендуем о косметике Absolute, Fame или Evening Care. 그래서 그런 것들을 실제로 이브닝 케어와 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어를 쓰고 변화된 피부를 가진 소비자분들의 사례예요. 이렇게 좋은 피부를 갖게 되신 분들도 있죠. И также вы на экране можете увидеть результаты от использования косметики Absolute и Evening Care. То есть действительно очень много людей, у которых кожа улучшилась. 그만큼 우리가 앱솔루트나 스킨케어 화장품에 대한 공부와 이브닝 케어 세트에 대한 공부를 했기 때문에 소비자들을 만났을 때 '아 이분한테는 이렇게 전달해야 되겠다.'를 알고 있어서 잘 전달이 되었을 거예요. И так как мы очень хорошо знаем такие продукты, мы очень хорошо знакомы с Absolute, с Evening Care, поэтому нам очень легко рекомендовать и рассказывать о них другим людям. 근데 우리가 아직 모르는 제품에 대해서는 이분이 이런 고민이 있을 때 어떤 제품을 전달을 해야 되는지 그리고 이게 맞는지도 몰라서 전달이 잘 안 되는 경우가 있잖아요. Но также бывает, когда мы не знаем продукт и мы не понимаем, кому его стоит рекомендовать и что это такое. 이 콜라겐이라는 것도 마찬가지로 콜라겐이라는 걸 많이 들어는 봤는데 그냥 대충 피부가 좋아진다고 알고 있었던 분들께서는 오늘 피부뿐만 아니라 다양한 곳에 이 콜라겐이 도움된다는 걸 꼭 아시고 소비자분들에게도 전해 주셨으면 좋겠습니다. И также о коллагене. Многие просто слышали, что вот коллаген, он очень полезный, он полезный для кожи, и все, больше о нем многие не знают. Но сегодня, послушав о коллагене, узнав о нем больше, вы также сможете рассказать о нем другим людям. 가장 먼저 우리 애터미 이너 콜라겐은요. 건조하고 탄력이 떨어진 피부 고민에 좋아요.
Первое, коллаген очень полезен для людей с сухой и неэластичной кожей. 특히 지금 또 이제 더운 날이라 내가 별로 건조한 것 같지도 않고 탄력이 떨어진 건지 아니면 내 나이대는 원래 이런 건지 잘 못 느끼시는 분들도 계실 텐데요. И также, так как сейчас уже жарко, многие люди могут не понимать, что вот сейчас вроде жарко, у меня вроде бы не сухая кожа, я не знаю, какая у меня кожа эластичная или нет, а, и нужно ли мне увлажнение и так далее. 피부 건조와 탄력이라는 거를 얼굴 피부에서만 느끼는 게 아니라 몸에서도 느낄 수 있고 발 뒤꿈치에서도 느낄 수 있어요. Увлажненность и эластичность кожи мы можем проверить не только на лице, но и по всему телу, и также на пятках. 여자분들은 폐경 이후 5년 내에 체내 콜라겐이 30%나 떨어진다고 해요. И говорят, что после климакса у женщин в течение 5 лет коллаген снижается на 30%. 그러면서 피부가 급격하게 건조해지고 이 갱년기 여성들이 발 뒤꿈치가 가장 건조하다고 합니다. То есть очень резко кожа становится сухой, и особенно в районе пяток очень вот сильно происходит 실제로 сухость. 실제로 갱년기 여성을 대상으로 콜라겐을 12주 동안 매일 섭취하게 했더니 이 발 뒤꿈치 갈라짐이 이렇게 67%나 개선이 되었습니다. И также были исследования в течение 12 недель. Женщины, у которых наступил климакс, они принимали коллаген, и у них исчезли трещины на пятках. 그래서 피부 건조와 탄력이 고민이신 분들에게는 애터미 이너 콜라겐과 하이드라밤을 함께 권해서 수시로 수분을 충전할 수 있도록 같이 알려주시면은 훨씬 더 좋은 결과를 얻으실 거예요. Поэтому, если у людей сухая и неэластичная кожа, мы можем порекомендовать коллаген и также гидростик для более лучшего эффекта. 그리고 다음으로는 이 콜라겐은 장시간 햇빛에서 일하시는 분들에게 추천을 해 주셔도 좋아요. И также очень хорошо коллаген для людей, которые активно занимаются или много времени проводят на солнце. 애터미 이너 콜라겐은요, 자외선으로 ин한 피부 손상으로부터 보호해 준다는 기능성을 인정받았어요. Атоме коллаген, он получил функциональность, которая гласит как, что он защищает кожу от воздействия солнечных, от старения кожи от солнечных лучей. 자외선은요, 피부 콜라겐을 직접적으로 파괴를 해요. УФ-лучи, они напрямую разрушают коллаген. 그리고 여름철에 햇빛이 뜨겁잖아요. 그럼 피부 온도가 1도 올라갈 때마다 콜라겐 분해는 10%씩 증가가 된다고 합니다. И также летом очень жарко, и если наша температура тела поднимается на 1 градус, то распад коллагена увеличивается на 10%. 그래서 뭐 사계절 내내 콜라겐을 먹기 어렵다 하시는 분들은 여름에만이라도 챙겨 드시면 좋을 것 같고 또 외부 활동을 오랫동안 하시는 분들에게는 이 콜라겐과 선로션이나 선크림을 같이 추천을 해 주시면 너무 좋겠죠. Поэтому, если вы, например, не можете принимать коллаген в течение всего года, то попробуйте принимать тогда усиленно летом. И если человек работает или проводит много времени на солнце, то вместе с коллагеном можно порекомендовать солнцезащитный лосьон или любой солнцезащитный крем. 그리고 세 번째로는 관절 건강이 고민이신 분들에게도 콜라겐을 추천하시면 좋습니다. И также очень хорошо коллаген подходит для людей, которых беспокоит здоровье суставов. 우리 몸에서 연골의 50%와 인대와 힘줄의 80%가 콜라겐으로 이루어져 있어요. В нашем организме 50% наших хрящей и 80% связок и сухожилий состоят из коллагена. 그래서 연골, 관절 이런 곳이 고민이신 분들에게는 이너 콜라겐과 터마신을 함께 권해 주시면 좋습니다. И поэтому, если у человека проблемы с хрящами, связками, суставами, то с коллагеном также очень эффективно можно порекомендовать турмацин.
예. 실제로 80 대이신 분이 콜라겐과 터마신을 꾸준히 드시면서 관절이 안 좋으셨는데 그게 나아지면서 배드민턴 대회 나가서 1등 하신 분도 계세요. И также есть человек, которому за 80 лет, и у нее были проблемы с суставами, но после приема коллагена и турмацина она смогла заниматься бадминтоном и в соревнованиях заняла первое место. 그리고 뼈 건강이 고민이신 분들에게도 콜라겐을 추천해 주시면 좋은데요. И также очень хорошо рекомендовать коллаген людям с проблемами с костей. 여기 그림의 왼쪽에는 철근이 있고 오른쪽에는 콘크리트가 있잖아요. 우리 뼈는 이렇게 30%의 콜라겐과 70%의 칼슘이 붙어서 지어진 건물이나 마찬가지예요. И вы можете увидеть, слева на картинке это стальной каркас, а справа это бетон. Наши кости из 30% состоят из коллагена и на 70% из кальция. 그래서 콜라겐이 많이 없어지고 약해지면은 칼슘이 잘 붙기도 어려워요. 그래서 두 가지가 같이 채워지는 게 좋습니다. И если организму не будет хватать коллагена, то и кальций тоже будет усваиваться тяжело. Поэтому для здоровых костей нам нужно и то, и другое. 그래서 이렇게 이너 콜라겐과 칼슘을 같이 드시면 좋은데요. И поэтому для тех, кто беспокоится здоровьем костей, эффективно принимать коллаген вместе с кальцием. 내가 뼈가 지금 안 좋다, 뼈가 약하다 하시는 분들은 칼슘을 안 먹는 것보다는 드시는 게 좋겠지만 콜라겐이 너무 없고 그런 상태에서는 칼슘을 아무리 많이 먹어도 잘 칼슘이 붙어 있기가 어렵기 때문에 같이 드시면 훨씬 더 효과를 보실 거예요. И если, например, вас беспокоит здоровье костей, но вы принимаете только кальций, возможно, сколько бы вы ни принимали количество кальция, из-за нехватки коллагена кальций будет не так хорошо или, возможно, плохо усваивается. Поэтому эффективно их принимать вместе. 그리고 다섯 번째는 눈 건강이 고민이신 분들에게도 추천해 주시면 좋습니다. И также очень хорошо коллаген подойдет для людей, которых беспокоит здоровье глаз. 우리 눈에서 초점을 조절하는 부분, 그리고 그걸 감싸는 부분이 다 콜라겐으로 이루어져 있어요. В нашем глазу капсула хрусталика и его окружающая, она состоит из коллагена. 근데 점점 나이가 들면서 콜라겐이 몸에서 줄어들고 눈빛도 조금 탁해지면서 백내장이 생길 위험도 높아져요. И также ам, с возрастом у нас снижается уровень коллагена, ухудшается зрение и также есть вероятность наступления глаукомы. 그래서 이런 분들에게는 콜라겐과 아이루테인 또는 루아잔틴을 같이 추천을 해주시면 좋습니다. Таким людям мы можем порекомендовать коллаген вместе с айлютеин либо луазантин. 그리고 또 혈관 건강이 고민이신 분들은 콜라겐과 오메가3를 같이 추천을 해주시면 좋아요. А также для людей, которых беспокоят суставы, вы можете порекомендовать коллаген вместе с омегой-3. 아까 혈관에 찌꺼기가 쌓이는 거를 콜라겐이 충분히 섭취되면은 그걸 방지해 줄 수 있다고 했잖아요. Я вам говорила, что когда остатки, сгустки скапливаются в суставе, то в этом очень хорошо помогает коллаген. 또 오메가3는 혈관 벽을 튼튼하게 유지를 시켜주거든요. 그래서 둘이 같이 드시면 좋아요. А омега-3, она укрепляет стенки сосудов, поэтому вместе их принимать будет очень эффективно и хорошо. 콜라겐이 값이 좀 나가서 '먹기가 부담스럽다. 굳이 안 먹어도 된다.' 이렇게 생각을 하셨을 수도 있겠지만 오늘 들어보시면 몸 구석구석에 머리카락, 눈, 치아, 근육, 뼈, 피부 이런 군데군데에 모든 온몸 구석구석에 다 도움이 되니까 하루 2,000원 정도 투자하는 걸로 이렇게 건강을 지킬 수 있다 그러면 굉장히 가성비가 좋죠. И также, например, если до этого вы не пили коллаген, потому что он немного дорогой, то сегодня, послушав лекцию, вы узнали, что коллаген, он находится в волосах, глазах, коже, в зубах, в мышцах, сосудах. И поэтому
М, Инвестируя, я сейчас вам точно в суммах не могу сказать, да, примерно там 200 сумм ежедневно, то мы защитим наш организм. 아까 콜라겐을 섭취하려고 고르실 때 안전성을 잘 따져보셔야 된다고 했어요. 우리 애터미 이너 콜라겐은 건강기능식품 인증을 받은 안전한 콜라겐입니다. А также я говорила о том, что важно учитывать безопасность продукта, и наш Atomic коллаген, он получил подтверждение о том, что является биологически активной добавкой. 그리고 분자가 크기가 작은 저분자 트리펩타이드 콜라겐을 사용해서 우리 몸에 들어갔을 때 아주 가장 흡수가 잘 되는 콜라겐인 거예요. И также в коллагене используется низкомолекулярный трипептидный коллаген. То есть он является очень маленьким и тем коллагеном, который наилучшим способом усваивается в нашем организме. 네, 그리고 콜라겐 한 병에 3,270mg이 들어있어서 일일 최대 섭취 함량 기준만큼 들어있어서 한 병만 드셔도 충분히 효과를 보실 수 있습니다. И также вот один флакон содержит 3270 миллиграмм, что соответствует ежедневной норме, поэтому нам в день достаточно одной бутылочки. 그리고 애터미 이너 콜라겐은 원래 이중 기능성을 가진 제품이었어요. 자외선으로부터 피부를 보호해주고 그리고 피부 탄력의 개선에 도움을 준다 하는 이중 기능성이 있었어요. Изначально Atomi коллаген имел две функциональности. Первая — это защита от солнечных лучей и улучшение состояния кожи. 근데 이제 곧 삼중 기능성이 된다는 소식을 같이 알려드립니다. 모발 상태 개선에도 도움을 줄 수 있다는 기능성을 인정받았어요. Но также хочу вам сегодня рассказать о том, что скоро он получит третью функциональность. а, то есть подтверждает о том, что Atomic коллаген помогает улучшить состояние волос. 실제로 애터미 이너 콜라겐 드시는 분들이 이거 먹으면 머리카락이 되게 부드럽고 윤기가 나는데 되게 좋은 것 같다 하시는 분들은 많았어요. 근데 기능성으로 인증되지는 않은 상태였는데 삼중 기능성을 이제 달고서 리뉴얼이 된다고 합니다. 제품이 변하는 건 아니고 그 기능성이 추가되어서 상품 설명에만 추가가 되는 거예요. До этого было также много женщин, которые после приема коллагена замечали, что у них улучшается состояние волос, они становятся блестящими и гладкими. Но просто этой функциональности она была не подтверждена. Сейчас же это будет уже официально подтвержденная третья функциональность, и произойдет обновление атоме коллагена. Внутри ничего не изменится, просто официально будет добавлена третья функциональность. 네, 이건 실제로 사업자분 중에 한 분이 애터미 이너 콜라겐 꾸준히 먹으면서 이 프로틴 헤어 리페어 세트를 사용하신 분이에요. 그랬더니 머리카락이 정말 눈에 띄게 윤기가 생겼고 부드럽게 바뀌었죠. И эта женщина, она пила коллаген и также использовала протеиновый набор для волос, и вот таким образом у нее улучшилось состояние волос, то есть они стали блестящими и гладкими. 또 콜라겐을 드시고 더 이렇게 효과를 잘 보시려면은 아까 합성에도 도움을 주고 분해되는 걸 막아주는 이 멀티비타민을 같이 드시면 좋기 때문에 이너 콜라겐 권하시면서 프로페타민 함께 권하시면은 너무 좋을 것 같습니다. И также для более лучшего усвоения в организме и медленного разложения коллагена в организме, то вместе можно также советовать принимать коллаген вместе с пропектамином. 네. 그리고 다음으로는 제가 생리대에서 소개를 해 드리려고 해요. Также я хочу рассказать сегодня о прокладках. 애터미에 원래 허브데이라는 생리대가 있었고 이번에 새로운 생리대가 또 출시가 되었습니다. 아직 키르기스스탄에는 없겠지만 아마 이번에 새로 출시된 생리대는 곧 전 법인에 다 오픈이 될 걸로 예상됩니다. В Атоме были гигиенические прокладки Herbal, но совсем недавно вышли новые. Сейчас пока они есть только в Корее, но я думаю, что также они скоро появятся и в других филиалах. 몇 년 전에 한국에서는
생리대 파동이라고 있었어요. 한국에서 유통되고 있는 생리대의 80% 이상이 유해 물질이 검출이 된 거예요. 80%? 아, 97%, 97%다. 생리대 97%에서 발암 물질이 검출이 된 거예요. 발암 물질? 암을 유발하는 물질. М. А, Некоторое время назад в Корее была волна, насчет вот темы прокладок, потому что стало известно, что в 97% прокладках был обнаружен состав, который вызывает рак. 그래서 정말 많은 분들이 생리라는 거는 한 달에 한 번씩 여자분들이 꼭 찾아오는 거라 안 할 수도 없고 생리대는 꼭 사용을 해야 되는 건데 어떤 거를 그럼 써야 하는지 이게 내가 썼을 때 암이 생길 수도 있는 거라면 뭘 믿고 써야 하는지 되게 걱정이 많았었어요. И так как, каждая женщина каждый месяц пользуется прокладками, не использовать их она не может, поэтому было очень много волнений, так как мне это нужно постоянно использовать, но то есть что же использовать, чтобы это было безопасно и не вызывало рак? 그거에 추가로 이렇게 폐기된 물건을 가지고 재포장해서 생리대를 다시 만들어내는 이런 것들도 뉴스를 타면서 정말 큰 걱정을 많은 분들이 하게 되셨었습니다. И также была также большая волна в новостях о том, что вот обнародовано стало переупаковки отходов для производства гигиенических прокладок, поэтому очень многие люди были обеспокоены. 근데 그때 모든 문제를 다 피해간 거의 유일한 제품이 하나 있었어요. 그게 바로 허브데이 생리대였어요. И тогда одно из единственных прокладок, которые избежали эту волну, это были прокладки Herbal. 한국에서 유통되는 생리대의 종류가 466개가 있었어요. В Корее, было 466 видов разных прокладок. 근데 여기서 독성 물질이 검출되지 않은 게 82개밖에 없었어요. Но среди них прокладок, в которых не было обнаружено, никаких вредных, ингредиентов, были всего 82 штуки. 그렇게 안전하다고 인증받은 제품 중에 하나가 이 허브데이였고 그 결과 애터미에서도 엄청난 품절 대란이 일어났어요. То есть одним из этого малого количества были прокладки Atomy Herbal, которые были доказаны, что они безопасны, и тогда на тот момент даже среди участников Atomy Herbal они постоянно были распроданы. 그때 매출이 얼마나 크게 발생을 했냐면요. 3년치 매출을 3달 만에 했어요. Насколько тогда увеличились продажи, то есть за один месяц было распродано количество, которое продавалось за 3 года. 이 허브데이 생리대의 특징을 말씀드리자면 첫 번째는 흡수율이 굉장히 높습니다. Расскажу об особенностях прокладок Herbal. Первое, у них очень высокая впитываемость. 어, 남자분들은 모르실 수도 있는데요. 여자분들 중에는 생리 양이 많아서 작은 소형 팬티 라이너 이런 거 못 쓰시고 평상시에도 롱 사이즈 대형이나 오버나이트를 사용하시는 분들도 계세요. Мужчины, скорее всего, об этом не знают, но также у женщин отличается количество а, месячных. Например, есть даже женщины, которые не могут в обычной жизни использовать ежедневные прокладки, маленькие, а вот даже когда просто для выделений используют длинные прокладки или ночные. 최소 오버나이트만 쓰시는 분들도 이 허브데이 대형 사이즈를 쓰시면 충분히 만족할 만큼 쓰실 수 있을 만한 그런 흡수율을 가지고 있어서 어 다른 생리대를 쓸 때보다 여러 번 갈 필요도 없고 깨끗하게 청결하게 유지가 될 수 있다는 장점이 있어요. И если, например, женщины используют ночную прокладку, то от Atomy ей подойдет большая прокладка, то есть ее будет хватать и не нужно будет настолько часто ее менять.
그 이유는 SAP라는 셉이라고 쉽게 부르는데 이 소재가 들어갔기 때문에 정말 놀라울 만큼 흡수를 빨리 해요. Почему так происходит? Почему это возможно? Потому что в прокладках Herbal есть СЭП, это полимерный абсорбент, который очень эффективно впитывает воду. 흡수를 빨리 하는 데다가 여기에 알로에, 박하 이런 식물성 항균 성분을 함유해 가지고 냄새도 나지 않습니다. И то есть он очень эффективно впитывает воду, и так как присутствует алоэ, мята, то также и нет запаха неприятного. 또 박하 성분이 들어 있어서 굉장히 착용감이 시원해요. 여름에 특히 더운데 이 생리대 계속 하고 있을 때 찝찝하고 덥고 하잖아요. 근데 허브데이 생리대는 그 차 착용감이 시원해서 많이 한 번 쓰신 분들은 이거밖에 못 쓰세요. И так как в составе присутствует мята, то и от использования очень приятно и очень свежо. Особенно, например, летом, когда жарко, неприятно, и люди, которые пробуют прокладки Herbal, уже другие использовать потом не могут. 그리고 또 전 세계 기저귀나 의료용 거즈에 사용될 정도로 피부 자극이 덜 되는 그런 소재를 사용을 해서 피부 마찰을 최소화했어요. И также используется гигиенический нетканый материал из полиэтилена премиум-класса, который минимизирует трение кожи. Также этот материал используется в подгузниках и медицинских марлевых изделиях. 네. 그리고 정말 까다롭기로 유명한 독일의 더마 테스트 피부 저자극 테스트에서 최고 등급을 받았습니다. И также получена немецкая сертификация а, о том, что он является гипоаллергенным, и оценка является наивысшей, excellent. 그래서 이렇게 좋은 허브데이라는 생리대가 이미 있는데 새로운 생리대인 순한데이가 출시가 됐어요. И уже у нас есть такие отличные прокладки Herbal, но выходят еще обновленные хорошие прокладки. 이게 한국 이름 한글로 순한데이라는 게 뭐냐면 순한다는 게 자극이 없이 편안한 거를 뜻해요. Называются они, можно вот, да, мягкий день перевести, то есть они такие мягкие, удобные, комфортные. 말 그대로 자극을 더 줄였고 더 순한 그런 안심 소재를 사용을 했다는 뜻입니다. Означает, что имеют более мягкое покрытие, которое не раздражает. 여자분들 중에 생리대 사용하지 않으시는 생리대 이런 일회용 생리대 사용하지 않으시고 면 생리대 직접 빨아서 쓰시고 하시는 분들 계세요. 생리대를 믿을 수가 없어서. 근데 그런 분들도 쓰시기 안전할 만큼 유기농 100% 순면, 순한 커버를 사용한 생리대입니다. Есть женщины, которые не используют прокладки, они используют а, многоразовые прокладки, которые вот нужно стирать из хлопка. Но даже таким людям подойдут прокладки Atomy, потому что они изготовлены из 100% органического чистого хлопка. 그리고 아까 허브데이에는 박하, 어성초 이런 식물 성분이 들어 있어서 착용했을 때 시원함을 느낄 수 있다고 말씀을 드렸었어요. И также говорила, что прокладки Herbal, в них содержится мята, алоэ, поэтому при использовании есть такое вот свежесть, холодок. 근데 진짜 민감하신 분 중에 간혹 몇 분이나 아니면 이제 생리를 막 시작해서 어린 여자 학생 같은 경우에는 그게 시원하다는 느낌보다 '불이 난 것 같다. 깜짝 놀랐다.' 이렇게 해서 표현을 하시는 분도 계세요. Но также, например, для чувствительных людей или у молодых людей, которые только-только начались месячные, то им это может быть непривычно. Кто-то говорит, что как будто жжет, очень сильно удивляются. 그래서 그런 분들을 위해 속까지 순하고 순한 성분들만 사용한 생리대예요. И для таких людей были вот разработаны новые прокладки. Они вот до самого внутреннего материала очень мягкие и не раздражающие. 아까 허브데이에는 SAP라는 셉 시트가 들어 있어서 흡수율이 굉장히 높다고 말씀을 드렸어요. 근데
그것도 어쨌든 인공적인 거기 때문에 "그런 것도 싫다. 그래서 난 유기농만 쓴다." 하시는 분들을 위해 여기에선 셉시트가 빠져 있어요. 그래서 흡수율이 허브데이만큼은 아니지만 그럼에도 불구하고 천이온 펄프 흡수체를 사용을 해서 이것도 일반 다른 시중에 판매되는 생리대보다는 흡수가 잘 됩니다. Также я говорила, что в прокладках Herbal используется SAP, то есть полимерный абсорбент, благодаря которому улучшается впитываемость, но для людей, которые хотят натуральное, стопроцентное, то здесь этот полимерный абсорбент, он не используется, а используется чистая целлюлеза. А, Чем Herbal впитываемость немного меньше, но в сравнении с другими прокладками впитываемость тоже очень отличная. 네. 이 순환데이는 알레르기 유발을 할 만한 그런 성분 그리고 독성 물질이나 이런 것들이 다 포함되지 않았다는 게 확인이 되었고 또 이렇게 볼록볼록하게 디자인이 되어 있어서 샘을 걱정할 필요가 없어요. И также подтверждено, что прокладки а, они полностью безопасны, не вызывают аллергии и не имеют какой-либо токсичности. И также у них по- такая неровная поверхность, поэтому это будет препятствовать протеканию. 제가 지금 두 가지 모두 허브데이와 순환데이 모두 사용해 본 그 착용감을 직접 말씀을 드리자면은 허브데이는 이렇게 볼록볼록하게 디자인이 되어 있진 않아요. 매끈하지만 셉 시트가 들어가 있어서 흡수력이 굉장히 좋아서 뭐라 그래야 될까? 청결한 상태를 유지하면서 쓰기에 좋고요. 시원하기도 하고. И расскажу о моем использовании, о моем опыте. Если прокладки Herbal, они не такие, то есть у них ровная поверхность, и очень эффективно, очень хорошая впитываемость. Поэтому и также вот при использовании есть вот этот холодок, есть свежесть, и при этом вот получается очень так чисто, можно сказать, от того, что впитывается все очень хорошо. 이 순환데이는 흡수가 빨리 되는 거는 아니지만 그렇다고 흡수가 안 되는 건 아니에요. 허브데이보다 흡수가 조금 떨어진다는 건데 그렇지만 이렇게 굴곡이 져 있어서 몸과 완전히 순하게 착 달라붙어서 착용감이 굉장히 부드럽고 샘을 걱정할 이유가 없어요. И также новые прокладки, то есть мягкие прокладки от Atomy, а, впитывают немного медленнее, чем Herbal, но при этом, то есть впитываемость отличная. Особенно вот если сравнивать с другими, да, Herbal это вот немножко уже выше. И также, так как у них поверхность такая неровная, они очень плотно и мягко прилегают, поэтому совершенно нет беспокойств о том, что можно протечь. 그리고 허브데이 생리대는 이미 허브데이라는 생리대 회사가 있었어요. 그 회사의 제품을 애터미에서 유통을 하는 거고요. 이 순환데이는 애터미가 중국에 공장을 만들어서 거기서 애터미가 직접 생산하는 생리대예요. И также прокладки Herbal, то есть завод, который выпускает Herbal, компания, она уже существовала. И компания Atomy, она распространяла, то есть предоставляла в магазине этот продукт. Но новые мягкие прокладки от Atomy, они производятся на заводе Atomy в Китае. То есть это полностью производство Atomy. 그래서 애터미 공장에서 기획, 생산, 공정 관리까지 직접 다 책임지는 구조이기 때문에 더 믿고 쓰실 수 있겠죠. То есть на заводе Atomy производится полностью от вот управления всеми процессами, производства, обработками и так далее. Поэтому мы на 100% можем процессу этому доверять. 순환데이의 라인업을 소개를 해드리자면 팬티 라이너인데 롱 팬티 라이너고요. 그리고 중형, 대형 오버나이트 이렇게 출시가 됐습니다. Я расскажу о видах прокладок мягких мягких от Atomy. Первое это ежедневные, они немного длинные и также
Средние, большие и ночные. 허브데이에도 팬티 라이너가 있긴 있었는데 16cm 크기였어요. 근데 이거 조금 더 길게 출시가 되면 좋겠다 하시는 분들이 많았거든요. 그래서 순한디에서는 18cm로 좀 더 긴 롱 팬티 라이너로 출시가 된 겁니다. В Herbal линейке также были ежедневки, но они были 16 сантиметров. И было много отзывов о том, что хотелось бы, чтобы ежедневки были длиннее. Поэтому новые мягкие прокладки, они вот их увеличили до 18 сантиметров. 네. 그러고 순한데이와 허브데이를 비교해서 보여드릴게요. И также их сравню. 아. 네, 요걸로 보여드리면은 어 내가 그러면 생리대를 산다면은 허브데이를 사야 되냐 순한데이를 사야 되냐 고민스럽잖아요. Например, если вы думаете, какие же прокладки мне выбрать, прокладки Herbal или мягкие. 허브데이도 다 안전한 소재, 민감성, 저자극 테스트 다 통과했기 때문에 모든 사람들이 쓰셔도 되는데 난 그럼에도 불구하고 너무너무 예민하고 민감한 피부를 가졌다 하시는 분들은 순한데이를 고르시면 되고요. Прокладки Herbal, они также имеют прошли все исследования, все подтверждения, что не являются, не вызывают аллергии, подходят для чувствительной кожи, но при этом, если все равно вы очень чувствительны, то вам можно попробовать мягкие прокладки. 나는 양이 많아서 흡수가 잘 되는 게 제일 중요하다 하시는 분들은 허브데이 고르시면 됩니다. Если у вас большое количество, то и вам в первую очередь нужна хорошая впитываемость, то вам лучше подойдет прокладки Herbal. 시간으로 따지면은요. 허브데이는 한 3-4시간에 한 번 정도 교체하면 되는데 순한데이는 한 2-3시간에 한 번씩 교체하는 걸 권장한다고 보시면 돼요. Если по времени прокладки Herbal, их рекомендуют менять каждые 3-4 часа, а мягкие каждые 2-3 시간? 네. 2-3 часа. 그리고 또 평상시에는 순한데이를 쓰다가도 내가 양이 많은 날에만 허브데이로 살짝 쓴다거나 아니면 너무 더워서 답답한 날에 허브데이를 쓴다거나 이렇게 섞어서 쓰셔도 됩니다. 저도 그렇게 쓰고 있어요. Также их можно совмещать. Например, если в дни, когда большое количество или жарко, то можно использовать прокладки Herbal. 그리고 뭔가 이 생리대가 내 피부와 이렇게 따로 노는 듯한 느낌이 싫고 딱 이렇게 맞춰 내 몸에 착 감기는 착 붙는 그런 착용감을 원한다 하시면은 Y존에 딱 맞춘 설계가 되어 있는 순환데이를 고르시면 됩니다. И также, если, например, вы хотите, чтобы прокладка полностью прилегала к вашему телу и вот не гуляла, да, не была как-то отдельно, то тогда вам лучше выбрать прокладки мягкие. 저는 이 순환데이가 새롭게 출시가 되었지만 그럼에도 불구하고 허브데이를 너무 좋아하거든요. 그 이유가 바로 쿨링감 때문이에요. 한번 이 쿨링감을 경험을 해 보시면은 다른 생리대를 쓰기에는 쪼끔 뭔가 아쉬움이 남는 그런 느낌이 있거든요. 그래서 이 쿨링감을 원하시는 분들은 허브데이 고르시면 됩니다. И также, несмотря на то, что вышли новые прокладки, но я все равно очень люблю прокладки Herbal из-за их эффекта охлаждения, вот этого холодка, потому что очень многие тоже, если его попробуют, после них уже другое пробовать что-то уже не хочется, вот именно из-за этого ощущения, из-за холодка. 지금 현재 이 생리대는 키르기스스탄에서 직접 구매하실 수는 없고 한국을 통해서 구매를 하셔야 될 텐데 출시 기념으로 6월 30일까지만 내가 순환데이 생리대 한 팩을 사면은 취약계층 여성 청소년에게 한 팩이 그대로 똑같이 기부가 되는 그런 이벤트를 하고 있어요. И также сейчас в Кыргызстане напрямую купить эти прокладки нельзя, их можно купить только через Корею. И в честь выпуска нового продукта в течение этого месяца, если вы покупаете одну упаковку мягких прокладок, то такая же упаковка идет то есть идет малообеспеченным девушкам.
네. 모든 여성 청소년들은 그 시기가 되면은 생리를 하게 되는데 생리대가 사실 값이 꽤 나가고 항상 사야 되는 거다 보니까 이걸 사지 못하는 청소년들도 많이 있어요. 그래서 이럴 때 같이 기부에 동참하실 분을 한번 찾아보시는 것도 좋을 것 같습니다. 좋은 생리대 쓰고 기부도 하고요. Так как у всех женщин наступает такой период, и нужно покупать прокладки ежемесячно, и они не такие дешевые, поэтому вы также можете поискать людей, которые захотят принять участие в этом, купить прокладки и также пожертвовать девушкам. 네. 이렇게 오늘은 이너 콜라겐과 순환데이 생리대에 대해서 소개를 해 드렸습니다. Сегодня я вам рассказала об атоме внутреннем коллагене и о прокладках. 네, 한국에서 나오는 신제품에 대해서 제가 가능하면 소개를 해 드리려고 노력을 하고 있고 궁금하신 거는 언제든지 물어봐 주시면 감사하겠습니다. 오늘 들어 주셔서 감사합니다. Я буду стараться рассказывать вам о новинках, которые выходят в Корее. Если у вас есть какие-то вопросы, обязательно их задавайте. Спасибо за внимание.